но при этом выигрывающая, да? То есть не жертва, которую мужчина подмял, а женщина мудрая, которая так раз и утопила в океане любви. Есть же выход на быть океаном в любви, это же выигрыш, правильно? И ему хочется быть утопленником. Так, так на четвертом уровне, вот, четвертый уровень, что значит отдаться мужчине? Смыслы. Смыслы, да. Семья, суженая, супруг. То есть Совет, да любовь, говорят, на свадьбе, да? Все на сэ. Потом там еще буква твердо. Ук, удача, уверенность, успех. Хер, фортуна. Хер, хорошо. Всему этому надо отдаться. То есть... суметь переплестись. Четвертый уровень это клубочек путеводный, да? То есть здесь третий уровень это умение мужа послушать просто, услышать, понять, да? Как бы принять его мировоззрение. А четвертый подход это чтобы мужчина и женщина сплели свои мировоззрения, миропонимания, взгляды на жизнь в красивый ковер, в красивый рушник. Поэтому женщины обязательно занимались рукоделием и до свадьбы и после. Потому что женщина, которая не занимается рукоделием, у нее мышление, оно хаотичное. хаотичное. А когда женщина начинает делать рушники, куколку плести, всякие вот наузы волшебные, у нее в голове в это время гармонично сплетается тема, как сплестись с мужчиной, как сплестись с этим миром, как сплестись с э, событиями, которые окружают, ситуациями. Понимаешь? И вот женщин рукоделием сейчас мало занимается, поэтому отношения такие малопонятные. Чувствуете? сплелись. Следующий уровень. Что надо сделать? Поржать вместе. Колобье тело. Вот, это умение любые жизненные проблемы превратить в приключения и приколы. Порадоваться. Да, порадоваться. Это же есть царь в голове. То есть решение любой ситуации по-царски. Наилучшим образом. То есть говорим только то, что хотим. А если, например, Распирает. Что надо делать по народной мудрости? Делать кресение. Кресение, очищение. Но это отдельные сказки у нас будут. Приходите, да? У нас будет выступление да. по отношению мужчины и женщины. Мы там про кресение расскажем, правильно? Вот, дальше, какое тело идет у нас? Шестое. Детель. Вот. вот, мужчина должен до шестого уровня хранить стержень потому что женщина на него может одеться, если стержень твердый понимаешь а если мужчина такой, она же как бы на него хочет одеть но не может правильно поэтому вы должны быть все качками крепышами жену на руках приседать 49 раз женой приседает иван царевич 49 раз все при свидетелях понимаешь если не может женой 49 раз присесть, нафиг ты женился дистрофанты блин. приседай давай то есть тогда только вот все получится видишь то есть Волшебный уровень. То есть на уровне, слушай, а у нас все получится. Мы же с тобой волшебники. То есть вот эта тема, да? Что как бы жизнь не выкручивала, ведь в середине сказки вот сейчас мы находимся, как-то неприятно, да, вот царю Султану, зверушка какая-то, жена потеряна, согласитесь, правильно? А ты должен, а я все равно верю в сказки, я верю в Деда Мороз, я верю в добрый конец. Тема? Потому что вот когда пропала надежда, волшебство в чудо, пропало все, согласны? Человек только живет до тех пор, пока верит в чудеса. Ну и свете тело. Это тело чего? Чего? Благодарность. Благодарность. И вот что бы муж не сказал, надо что говорить? Благодарю. Еще раз. Еще раз скажи. Благодарю. И третий раз. Благодарю. О! И все это надо запечатать. Все. Чувствуете, мы провели магический ритуал. Согласны? Вот, и для этого деревянные игрушки не только детям играться, но и маме с папой, ты пойми, супругам взять такую штучку, провести такой магический ритуал, спросить жену, согласна ли ты отдаться на этом уровне, на этом. И когда она тебе семь раз скажет «да», ты такой «хорошо». Бац! И запечатал тему. Это магический ритуал. Согласна? Да. Чувствуете, как у нас прикольно встреча? Да? Читаем дальше. Так, читай, дорогая, я уже вижу. В синем небе звезды блещут, В синем море волны хлещут, Туча по небу идет, Бочка по морю плывет. Словно горькая вдовица, плачет, бьется в ней царица, И растет ребенок там не по дням, а по часам. День прошел, царица вопит, а дитя волну торопит. Ты волна, моя волна, ты гулива, гули... ты гулива и волна. Плещешь ты, куда захочешь, ты морские камни точишь, топишь берег ты земли, поднимаешь корабли. Не губи ты нашу душу, выплесни ты нас на сушу. И послушалась волна. Тут же на берег она бочку вынесла легонько и отхлынула тихонько. Мать с младенцем спасена, землю чувствует она. Секундочку, мгновение. То есть здесь очень важно для нас с вами сейчас перейти в серебряное царство, потом в золотое. Перейти в серебряное, это начать одушевлять этот мир. Видеть душу живут, видеть, что здесь у нас комнаты комнате домовые. Понимаешь, в бане баник. Леши в лесу. Понимаешь? Солнце живое, ветер, который дует, живой. Понимаешь? То есть весь мир одушевленный. Ты видишь душу живую в дереве, в медведе, вот как Иван Саревич, он же с медведем поговорил, с волком, с зайцем, даже со щукой. Чувствуете? То есть люди, у которых душа открывается, они становятся по-любому вегетарианцами. Почему? Потому что в сказках заяц это ли еда, или помощник, который тебе выполняет подвиг сделать. Понимаешь? Медведь это ли ей тушу мясо, сколько можно есть, или это друг, который помогает завалить тупо, а потом кощей победить. То есть вот это вот сейчас наступает время открыть душу. И волна, она же тоже душевная, ты можешь с океаном, морем поговорить как с живым существом. И вот блондинки, почему? Это развитые женщины, они машину протирают тряпочкой, и она едет после того, как заглохла. Потому что в машине тоже есть душа живая. Иван Царевич тоже так делал, понимаешь? Общался с машиной, и она ехала после того, как вообще не ехала. Потому что задача и с компьютером поговорить, а телефончик. Вроде как телефон, бездушное существо. Фигня все это. Это для медных людей. Когда ты видишь, все живое. Все живое. И телефончик починить. Мы еще попросили русалочку соответствующую, правильно? Богиню электричества Гагана. И телефончик раз и заработал. И вот задача такая, понимаешь, все живое. И вот это вот научиться говорить со всем, что есть в этом мире. Договариваться. Да, дорогая? Да. То есть вот это договариваться, что все, душа живая. Здорово, правда? Будем договариваться. Будем. Ага. Что? Ага. Душевно. Ну как? Ты берешь... И душу свою раскрыл, и начинаешь видеть, ага, с лавочкой можно договориться, с женщиной можно договориться, с машиной, с вольной. Читай дальше, дорогая. Но из бочки кто их вынет? Бог не нужд их покинет. Сын на ножки поднялся, в дно головкой уперся, понатужился немножко. Как бы здесь на двор окошко нам проделать, мол, винол? молвил он, вышиб дно и вышел вон. Вот такие дети, <свистит> да? Не по дням, а по часам. Так. <свистит> <свистит> Мать и сын теперь на воле, видят холм в широком поле, море синее кругом, дуб зеленый над холмом. Сын подумал, добрый ужин был бы нам, однако, нужен. Ломит он у дуба сук и вдруг в тугой сгибает лук. Сокр... За креста За креста снурок. снурок шелковый натянул на лук дубовый, тонкую тросточку сломил, стрелкой легкой затворил. И пошел на край долины у моря искать дичины. Модовение. То есть задача женщин такая, потому что повариха, ткачиха и свати баба, повариха это, как я вам сказал темный аспект тримасонских клана, а есть светлый что каждая женщина должна научиться такую тему, медного царства, правильно накормить мужа. Правильно? Что без этого ну никак. Потом каждая женщина должна научиться ткать. Тоже правильно. Одевать семью, ткать образы, правильно, ткать кукол, ткать рушники, ткать судьбу. Стать богиней доли, которая ткет судьбу счастливую. И каждая женщина из Золотого Царства должна рожать богатырей, может рожать богатырей, и рождать вот такие именно золотые образы счастливой жизни семейной. Вот. А здесь задача мужчины – это лук от семейный дуг. Лук делать, да? Лук – это и луковица, заметьте. Луковица – семь чешуек, как семь тел матрешки. Поэтому лук надо есть, когда хочешь, чтобы синхронизировались семь тел между собой. Магическая пища. И лук, вот он, видите, жилы натянуты на костях. То есть вот эта тема, Раскрытие мужчины в себе силы семейживности. То есть, когда жилы натягиваются на костях, лук, да, вот здесь лук, вот здесь лук, лук, такая вот натяжечка. И опять же, когда мужчина натянут, у него есть вот этот стержень, на который женщина может да, одеть свои колечки. Правильно? А когда у мужчины вот нет вот этой семижильной силы, и он такой по жизни такой, ля-ля-ля, и потом, что я себе женщину найти не могу. Так тебе надо мужика искать крепкого. Так появились голубые. Это, это мужчины, которые отказались именно вот натягивать вот эту, силу свою по семи уровням. Вот. Что у нас дальше? Море лишь подходит он, вот и слышит, будто стон. Видно на море не тихо, смотрит, видит дело лихо. Бьется лебедь сред зыбей коршин носится за ней. Та бедняжка так и плещет, воду в круг мутит и хлещет. Вот уж когти распустил, клев кровавый растворил. Но как раз стрела запела, в шею коршуна задела, Коршун в море кровь пролил, лук царевич опустил. Смотрит, коршунь в море тонет, и не птичьим криком стонет. Лебедь около плывет, злого коршуна клюет, Гибель близкую торопит, бьет крылом и в море топит. И царевичу потом молвит русским языком. Ты, царевич, мой спаситель, мой могучий избавитель, Не тужи, что за меня есть не будешь ты три дня. Что стрела попала в море, это горе, все не горе. Отплачу тебе добром, сослужу тебе потом. Ты не лебедь ведь избавил, девицу в живых оставил, ты не коршуна убил, чародея пострелил. Век тебя я не забуду, ты найдешь меня повсюду. А теперь ты воротись, не горюй и спать ложись. Видите, опять тема перехода на витрянство, правильно? Он же хотел пострелять, мясо поесть, опять голодать надо. Голодание, А уже потом на травку. То есть намеки достаточно прикольные. Вот мы с вами разбираем сказку о царе Салтане. Вот. И он говорит, эта вся неделя посвящена теме ЙОПРСТ. Потому что наша задача перейти вот с этого третьего уровня, где вот К, КЛ это календарь сказочный, на Калиду мы открываем, мудрость народную изучаем, вот. получаем озарение, откровения, приключения. И переходим на четвертую строчку вот сказка. Царь Салтан. Вот. Эта тема счастья, она начинается здесь. Счастье стабильное, стойкое. То есть это счастье ждет тех людей, которые переходят вот в четвертое измерение. То есть одномерные люди, двумерные, трехмерные, четырехмерные. Вот. Четыремерное Четырехмерное измерение счастья это то, где мы можем красиво связываться в союзы. Дружеские, любовные, трудовые. Да? И вот эта сказка, она очень красиво описывает, как переплетается между собой события и ситуации. И с помощью сказки мы можем научиться, как переходить в это состояние, где мы можем со всеми договориться. С – сердце, да? Сердце у нас душа живет. И вот открытие своей душевности связано с тем, что мы можем со всеми договориться живыми существами. И людьми, и волной, и с другими. И вот задача этого года – перейти людям четвертое измерение и в пятое. Кто-то до пятого дотянет. Пятое – буква Ц, Царское сознание. Четвертое это княжеский уровень. Князь и княгиня. А пятое это царь и царица. Кто дотянет до пятого, это проверить легко. Этот человек радуется всему. Вот любое событие его радует. И этот человек говорит только то, что хочет материализовать. Вот. Четвертый уровень. Князь. Это человек, который настолько красиво сплетает всякие события, ситуации, понимаешь, вот договариваться со всеми умеет. Причем так, знаешь, так раз-раз-раз витиевато, но так, чтобы всем от этого было хорошо. Вот это князь, это княгиня, который переплетает. Он, князья еще могут огорчаться, там париться, но они всегда вот так вот выкручивают, выкручивают ситуации, узлы завязывают события, ситуации, чтобы все-таки всем от этого стало с светло. Чтобы союз связался счастливо. По совести все было, по сердцу. Вот это княжеский уровень. Здорово. Что у нас дальше ждет? Улетела лебедь птица, а царевич и царица, целый день проведши так, лечь решились натощак. Вот открыл царевич очи, Отря... Отрясая потрясая грезы ночи и девясь перед собой, видит город он большой. Стены с частыми зубцами и за белыми стенами плещут маковки церквей и святых монастырей. Он скорее царицу будет, так да как ахнет, то ли будет, говорит он, вижу я, лебедь тешится моя, Мать и сын идут к ограду, Лишь ступили за ограду, Оглушительный трезвон поднялся со всех сторон. К ним народ навстречу валит, Хор церковный бога хвалит. В колымагах золотых пышный двор встречает их, Все их громко величают, И царевича венчают, Княжей шапкой и головой Возглашают над собой и среди своей столицы, с разрешения царицы, в тот же день стал княжить он и нарекся князь Гвидон. О, и тут надо понять, что образ э, царевны лебедь волшебный, это образ того, что сейчас каждому из нас прилетела царевна лебедь. Вы знаете, что наша древняя страна Гиперборе, откуда мы вышли с вами, она еще как называлась? Белая лебедия. Понимаете? И сейчас спускаются вот эти гиберборейские ценности с севера, с белого. Спускается к нам лебеди. И если ты готов сквозь вот эту черную магию, вот этого черного коршуна, понимаешь, вот принять вот это вот русское откровение, русский дух, тогда вот все красиво у тебя в жизни обернется, у тебя и белочка появится с орешками золотыми, и 33 богатыря, и счастливая семейная жизнь. И просто вот это состояние белой лебеди, чистоты, святости, верности. Но каждый должен совершить подвиг какой? Вот этого черного коршуна убрать из жизни. Перестать эту черную одежду носить. Черные вот эти чувства надевать, эмоции. Вестись вот на эти черные лохотроны по поводу чипизации и всего остального. Просто это все черное надо осветить светом. Светом белого, белой лебеди. Светом лебедии нашей, гиперборейскими ценностями. Когда люди могли выковывать в кузнице своего сердца все события в счастье. Понимаешь? Все, что происходит, можно перековать в счастье. Вот задача наша на это лето. Хорошая задача? Да. Справимся? Вот. Дальше мы начнем уже рассказывать близко к тексту, потому что да. все не успеем. Дальше ветер у нас на море гуляет и кораблик подгоняет. Вот. Князю Гвидону приплыли гости. От кого приплыли? Из дальних морей. От царя Салтана. От его отца. Правильно? То есть вот эта вот тема, сейчас идет тема соединения Нет, они поколений. Сейчас, они сейчас, наоборот, к царю Салтану поедут. Неправильно. То есть от батюшки царя Салтана к сыну князю Гвидону приплыли гонцы, которые на море торговали товарами. Правильно? Это тема вестей. То есть сейчас происходит соединение поколений. <свят> То есть, заметьте, мы начинаем все больше изучать нашу народную культуру, наших отцов, дедов, прадедов, копать вглубь. Согласны? И вот даже Задорнов сейчас фильм снял «Вещи Олег» очень хороший. Смотрели? И со всех сторон вот эта тема идет. То есть, весточки идут к нам от предков. Само вот это выступление – это послание от предков. Сказка-то написана сколько лет назад. Согласны? А мы говорим, что она в 2016 году материализуется. Для кого? Для того, кто верит в сказки. Вот. И вот кораблик приплыл, и князь Гвидон узнал новости о своем отце и решил соединиться с отцом. И ведь мы с вами тоже хотим всем сердцем соединиться с нашими предками. Мы с вами, вот каждый человек, это листик на дереве жизни. И листик Хочет узнать, какие соки его питает. Ведь каждый листик на каком-то уровне развития понимает, что из корней поднимаются соки, затекают в листик и только поэтому дерево листик растет, согласны? Но листик и дает предкам, что? Что мы даем нашим предкам? Вот, мы висим на дереве листики. Что мы даем? Предки нам дают соки, жизнь, возможность крепиться, а мы что даем? Вот в ответ предков. Что мы Энергию солнца. Да, видите, вот какая тема. Потому что царское сознание зажигается когда? Когда ты находишь, что солнце это не только вот там где-то за миллионы километров, 5000 градусов Цельсия, жарко. А вот ты видишь, что солнце это духовное существо, и внутри тебя есть маленькое солнышко в центре головы. Это и есть царь. Пока что он у тебя бухает, пьет, валяется патроном. Понимаешь? И тебе этого царя надо найти в голове своей, посадить на трон, и чтобы он там свет вот этот весь осветил свой череп, голову твою, потом осветил твою жизнь. Вот. Ну и не только твою, но и мою. Каждому своего царя надо найти. И вот царевна-лебедь, вот эта вот энергия лебеди, гипербореи, которая сейчас к нам приходит, она волшебным образом помогает нам превратиться в кого хочешь. И царевна в лебедь вначале кого превратила, князя? Видона. Кого? Комарик. <coughs> Комара. Правильно. И заметьте, карамар это кто? Кровососущий такой, да? Это тема медного царства. Кровище на пиццу. И вот эти кровопийцы среди нас же есть. Не только среди комаров. И такие. Потом второй раз. Мухи. То есть, понимаешь, примитивные люди, вот эти медного царства, бабы эти, бабы, которые хотят только накормить, комар, это тема медного царства. Пока ты вибрируешь вот здесь вот, ты комар, ты вампир, ты ходишь у людей, энергию забираешь, деньги. Ты живешь в этом состоянии нехватоса. Ты должен кому-то присосаться, что-то забрать, да? Дальше превратили его в кого? Муху. Муха летает такая, и она такая, знаете, назойливая назойливая муха. Но она уже не пьет кровь, как комар. Но она такая летает, я тебя люблю, ты такой хороший, я тебя не люблю. Вот она назойливая, то она хорошая, то плохая. Вот это чувство, сердце, да? Вот это вот, назойливость вот это излишняя. А вот кто зажигает царя в голове, он становится кем? Шмелем. А шмель чем занимается по жизни? Бля, правильно да Трудец. то есть вот это вот пыльцу собирать и вот задача высшее человечество, которое нам сообщила белая лебеди да. это собирание духовной пыльцы понимаете Собирается вот вот собирание вот эта духовная пыльца золотая она рассеяна везде и в русской культуре и в индийской культуре и в, и в человечестве и внутри тебя и в твоих родителях и в космосе и на земле и вот тебе надо находить эти золотые частички и собирать их и все. И остальные темы оставить. Понимаешь? А люди сейчас, вместо того, чтобы собирать пыльцу, они такие, денег нет. Присосался и какой-нибудь сосежится денежный поток. Понимаешь? А кто-то вот назойлив. Поэтому я говорю, ребята, нельзя говорить, что сердце это главное. Пока сердце главное, ты муха. Понимаешь? Потому что главное это голова. Царь в голове. Собирание золотой пыльцы. Ты только этим и занимаешься. Почему человек с царем в голове не говорит плохие слова? Потому что ему некогда. Он пыльцу собирает. Ты ориентируешься, что ага, где пыльца, где пыльца. И собираете пыльцу, у тебя есть изобилие денег, и любви, и здоровья, всего, понимаешь? Потому что человек с царем в голове, он получает все блага жизни. Все блага жизни. У царя столько денег, что он не потратит за всю жизнь. Правильно? Вот. У царя. У царя так столько войска, что это войско его может охранить. Правильно, вот у царей все изобилие. Вот человек, который с царем голове, у него изобилие. Вот. И дальше что у нас происходит? <клышко> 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 вот он к царю Салтану, к отцу своему съездил, слетал в гости, как комар. Правильно? <клышко> да, узнал про белочку. И заметьте, что очень важно. Про белочку рассказали масонские кланы, темные силы. И вы заметьте, масоны придумали интернет, они придумали Голливуд, и они, и они оттуда какие-то вот нам пропихивают секты. Правильно? Но в интернете же и полезно есть. Ты узнал в интернете о семинарах Ивана Царевича, о колядных встречах Ивана Царевича царевной лебеди пришел. Чувствуете? То есть темные силы, они знают то, что не знают светлые. Ведь именно папа вот эта повариха знала о белочке. А больше никто не знал. То есть, видите, темные силы хранят тайны, которые светлые, может, и не знают. Поэтому мы темных сил уважаем. Мы их э, просто держим на поводке там, где надо, и узнаем у них, что надо. Про белочку. Согласны? Ведь князь Гвидоши не знал про белочку. А эта вредная женщина знала. Поэтому мы смотрим американские фильмы. Правильно? И там такие намеки идут хорошие. Согласны? Джеймс Бонтер во имя любви отказался от шпионажа. А ведь кто-то посмотрел и просто, ну ладно, а для Ивана Царевича это намек. Понимаешь, что сейчас в спецслужбах всего мира, и в русских, и в американских, и в Массаде в этом, происходит очень сильное явление. Ведь там работают мужчины, и до этих мужчин доходит такая тема, что все-таки самое интересное ⁇ это женщины а не ходить в дырочку подсматривать, понимаешь? Кто там чего говорит? Согласны со мной? Вот если до мужчин доходит эта тема, что самое интересное, что есть в этом мире, это общение женщины на разных уровнях. Это же такая тема животрепещущая.